Здравствуйте, я хочу вам представить обзор шуруповертов Bosch XO 4. Хочу вам показать, какая между ними разница в том, в каком году были они изготовлены. Здесь 4 шуруповерта. Каждый из них изготовлен 2011 года и 2012 года. Эти, что по левую сторону, э, на видео видно, так, э, что они сделаны в, ки в Китае. Это э, 2011 год, 180 оборотов в минуту, Uh, и этот uh, шуруповерт uh, не видно фокус не работает uh, этот шуруповерт uh, так само китай сделал uh, этот уже 2012 года здесь уже 215 оборотов в минуту здесь по правую сторону так само 2011 год, 180 оборотов в минуту, только сделано э, в Венгрии. И этот шуруповерт, так само, 2012 года, сделан в Венгрии, 215 оборотов в минуту. Теперь, э, все они э, делаются для Германии, привезены с Германии разница между китайским и венгерским производителем нет никакой разницы почему разница только здесь здесь пишет китай здесь пишет вен э, так как цвет сборка количество оборотов качество сборки все идентично венгерской сборки Потому что Китай делает для внутреннего рынка Германии, так что это не копия, не реплика, не подделка, это все оригинал. Так что я вам продемонстрирую, как какая разница между 180 оборотов в минуту и 215 оборотов в минуту. так як і ще э, в інструкції написано, що 2012 год і має крутящий момент 4,5 Ньютона. Э, 2011 год, который має 180 обертів в минуту. Здесь 3,5 Ньютона крутящий момент. Так що там є не більша різниця і хочу показати, як будут они себя вести в деле. Так, берем сосновый брусок и пока что двух сантиметровый саморезик. Берем теперь китайский так что на нем написано Китай 2012 года. И смотрим. Он закрутил и еще там его прокручивает. Так что силы у него есть достаточно, чтобы закрутить саморез длиной в два сантиметра. Так, теперь берем 2012 год, только венгерский, венгерский производитель. Так, теперь закручиваем. Так то, что сила есть. Он даже прокручивает его в бруске. Теперь берем китайский, что на нем написано. 2011 года 180 оборотов минут. Теперь смотрим, какая разница. Вот, пожалуйста. Этот уже не может его пропустить. Так, теперь берем Венгерский 2011 год. Там фокус не работает, наверное, в фотоаппарате. Так что верьте нас, что это действительно... 2011 год теперь вот все так он не может он не может так сильно крутить как 2012 год так что как этот удобен для работы так и 2012 год удобен для работы и если на нем пишет Китай так Китай, вот здесь одиннадцатый год, и здесь так само китайский верхний китайский, нижний венгерский. Разницы в них абсолютно никакой. Если Китай делает для Украины и написано Китай, то я думаю, он будет намного хуже, чем Китай, что делает для Германии, потому что в Германии есть Как сказать, контроль, который контролирует все. Допустим, я их разбирал, аккумулятор там Samsung. 1,3 А как в китайском идентичный аккумулятор так и в Венгерском. Моторчики шестерни плата, все копия, то, что в Венгерском. Так что смело. можете брать как венгерский, так и, что на нем написано, китайский. В этих шуруповертах встроенный контроллер заряда. Вот эти две клеммы. Здесь, где есть винтики, с одной стороны, с другой их нет. Есть клемма плюс. Это плюс, это минус. Заряжаются они вот, вот такими блоками. 6 вольт, 6 вольт 300 миллиампер э, стабилизированными, чтобы он был стабилизирован, не импульсный, потому что импульсно его будет заряжать, но автоматика в шуруповерте не срабатывает когда шуруповерт заряжается то этот зеленый индикатор показывает что он заряжается когда зарядка кончится он просто гаснет когда шуруповерт разряжен то он светится красным но если он светится красным то он еще будет очень долго работать Индикатор показывает вращение, в каком направлении вращается. Так, здесь есть блокировка кнопки, если находится переключатель посредине, есть шпиндель, блокировка, так что если вы случайно работаете и у вас сел аккумулятор а вам надо докрутить э, саморез то ничего страшного потому что вы можете его закрутить вот так руками он не прокрутится я их разбирал но не эти что я теперь показываю а другие то там железный редуктор там шестерни железные и как сказать чтобы его сломать чтобы прокрутить это надо применить очень большую силу но сломать можно